Всем привет, друзья! Сегодня у нас в работе вот такой вот автомобиль Чайзер сотый с первым гоночным под капотом 1 GFE BIMS. И здесь у нас будет замена массосъемных колпачков и демиксид двигателя. И начинаем мы с того, что отмоем подкапотное пространство. Дудки закрыл, аккумулятор отключил. Начинаем. Такая подкапоточка получилась, все чистенько. Сегодня уже следующий день, он высох полностью. Посмотрел антифриз, антифриза у нас нет, а он очень важен для нас. Итак, задираем автомобиль, снимаем ему поддон и доливаем антифриз. Конечно, снять здесь поддон та еще задача, но нет ничего невыполнимого, скоро покажу. А пока расскажу про сам автомобиль. Клиент приехал ко мне примерно месяц назад с диким масложором, попросил посмотреть, что с мотором, что можно сделать. Заглянули в цилиндры эндоскопом, посмотрели, текут массосъемные колпачки. Посмотрел общее состояние мотора, в принципе ничего, такой хорошенький, контрактный недавно мотор. Ему бы вот только избавиться от масложора, и дальше он будет долго прекрасно ездить. Приняли решение, что программа максимум для него это демиксид и массосъемные колпачки, программа минимум просто колпачки. Ну, человек приехал на программу максимум. Поддон здесь снимается не очень-то и просто из-за такой вот конструкции самого поддона и подвески. Пришлось поддомкратить немного мотор вверх, задрать машину тоже вверх. А вот и сам поддон. Мне интересно, как я буду снимать краску за пластиной противоотливной. Скорее всего, я ее буду отпиливать, потом приваривать. Посмотрим, как пойдет. Отпилил я пластину с поддона. Вот она. Мою все, начал мыть. И вот здесь у нас такие слои грязи, что ужас. Ну ничего, сейчас помою и буду снимать краску. Нанес смывку краски, жду, пока подействует. Такая вот красота. Поддон готов, пластину приварил. Потом прошел все точечки шлифовочкой и помыл поддон. Обезжирил и покрасил. Вот теперь он вот такой вот красивый. Герметик нанес, можно ставить. Привалочная поверхность очищена и обезжирена. Поддон установил на место и поменял ему свечи на свои бэушные, потому что у него хорошие свечи, иридиум, в принципе, еще походят. Демиксид, как известно, убивает свечи. Сразу же после демиксида нужно будет менять на новые. Но чтобы нам не менять на новые, я использую свои бэушные. Посмотрим, что у нас под клапанной крышкой. Там просвечивается даже светлый металл. Все просто в обычном нагаре, в лаке. Масло залил свежее, прикрутил новый фильтр, долил антифриза. Масло мы используем Роснефть 1040, 25 литров. Вот в такую тару мне налили и пятерку добавили. Выгнал на улицу прогреть. Завтра будем начинать уже не в ночь это делать. Сейчас уже вечер. Завтра утром начнем. Сейчас я покажу, какой дым валит из выхлопной трубы. Итак, он стоит, работает уже более 5 минут. Сейчас немножко погазуем, чтобы было видно, какой у нас дым. Три этапа демиксида пройдено. Мотор у нас очистился. Смотрите, какая там красота. Блин, плохо видно. Ну, короче, мотор чистенький внутри. И дополнительно к 3 этапам демиксида я рекомендую и делаю всегда клиентам 2 промывки обычным простым чистым маслом без демиксида, для того, чтобы вымыть от остатки демиксида из мотора. И сейчас моя задача в том, чтобы отмыть сверху мотор. Я позакрывал все отверстия, которые нежелательно, чтобы попадала вода. И после этого начну разбирать мотор. Через 5 минут видео демиксид уже закончен, а это успех для нашего кинематографа. Смотрите, что получилось. Моторчик чистый. Можно приступать. Разбираем дальше мотор. Перед разбором, пока распредвала стоят у нас на месте, покрутил мотором и померил зазоры клапанов, потому что на этих моторах они убегают. Везде 20-ка, 25-ка лезет спокойно, клапана не поджаты. Но все равно демиксид сделал свое дело. Посмотрите, как чисто. Здесь и сеточка у нас очень чистая. Кстати, это вот ответ на те вопросы, что какая-то грязь, которая отслоилась от мотора, может попасть в масляную систему. Если бы она попала в масляную систему, то сеточка бы сейчас была бы забитая.
Я уже начал, и начал я с 6-го цилиндра, потому что он самый сложный. Я его полностью уже закончил. Вот так выглядят маслосъемные колпачки. То есть уже все, совсем все. Он еще такой мягенький. Вот этот вот выпускной. Все, я его продавить прям. Он деревянный. Ну и облез вот здесь. Выкрутил свечу первого цилиндра. Вот она. Я ее туда кидал с нагаром. Нагар полностью ушел. Включение на промежуточном этапе. Заменил маслосъемные колпачки. Закрыл клапанную крышку на новую прокладку. Здесь у нас новый сальничек. И я пошел лезть в ГРМ. Снял полностью шестеренку. У меня есть к ней претензии. Такого вот плана. Здесь нет никакой резьбы под съемник. Пришлось монтировка упираться вот сюда, чтобы ее снимать. Вкисает и не снимается. Второй вопрос. Мне же нужно поменять, помимо сальников на маслонасос и на коленвал, поменять еще резиночку под маслонасосом. А чтобы его снять, пришлось снять компрессор кондиционера и его кронштейн. Потому что вот здесь маслонасос крепится к кронштейну. То есть кронштейн крепится к маслонасосу. Беда. Вот такое вот удовольствие позволяет достичь этот мотор. Вот он, масляный насос. Здесь у нас все прекрасно. Задиров никаких нет. На корпусе тоже. Все просто отлично. У меня есть претензия только лишь к резиночке, которая уже все. Нет у нее никакой эластичности, она выдавилась. Ну, единственное, что она не деревянная. Меняем сальник, собираем все обратно. Я нашел, в чем причина. Причина вот в этом кожухе. Маслом его раздуло чуть-чуть. Вот в этой резиночке. И от этого у нас вот здесь вот терлось. Запускаем абсолютно без кожухов. На секундочку. Все тихо. Ну все, мотор собрал, обкатал и сливаю масло. Сейчас буду заливать боевое масло. И поставлю камеру, покажу вам, что он не дымит. Ну и покажу, как он работает. Так, он стоит уже больше 5 минут. И сейчас будет перегазовка. Ну вот и все. Получилось, что я закончил его в ночь. Чайзер готов. Сейчас клиент его заберет, покатается и скажет через какое-то время, как у него с расходом масла.